субботу июня поселок Зюзельский стал центром объединения народов различных национальностей. Башкиры, татары, русские и представители других культур встретились на ежегодном празднике Сабантуй. В очередной раз площадка соснового бора поселка Зюзельский приготовлена для того, чтобы нам вместе с вами провести приятно выходной, Несмотря ни на какие погодные условия, мы рады и подготовили сегодня все, на что способны. Поэтому сейчас все зависит от вас. Таким настроением мы пришли, с таким, я думаю, и хорошо, и весело пройдет наш праздник. Поэтому счастья вам всем, здоровья, и надеемся на ваше активное участие и на победы в наших соревнованиях и в наших конкурсах. Дословный перевод слова Сабантуй означает «праздник плуга». Исследования ученых показывают, что этот праздник состоял из чередования обрядов, которые совершались ранней весной с первого таяния снега до начала посева. А это значит, что в начале истории празднования Сабантуй проводили в честь начала полевых работ в конце апреля. Позже это шумное веселье перенесли на начало июня. Сабантуй стал итогом окончания посева будущего урожая закончили все весенние полевые работы. Человек вздохнул, большое дело сделал. Сейчас можно расслабиться, отдохнуть. Это праздник. Традиционно на празднике проводятся выставки предметов национального быта и угощений. В башкирском шатре гостям Сабантуя показали деревянные маслобойки, в которых из молока взбивали масло, старинные прялки для придения шерсти коз и баранов и другие предметы быта. Но, как известно, соловья баснями не кормят. Поэтому, кроме рассказов, гостей угощали блюдами национальной башкирской кухни. На столах в шатре стояли вакбалиш, хворост, чак-чак, Лов, язык и полуторагодовалая медовуха. Поднимается вопрос уже восстановления чего-то утраченного и сохранить то, что еще мы помним, знаем от бабушек, от прабабушек, это для нас очень актуально. Со второго века проводятся сабантуи у башкир, конные скачки первыми обозначались, затем уже пошла борьба. Сейчас главным атрибутом Сабантуй у всех, конечно, является борьба и концертные программы. Сабантой – это праздник всеобщего веселья и состязаний. Одним из традиционных этапов соревнований является вертикальный столб. На 20-метровую высоту за призом скарабкиваются самые смелые и ловкие ребята. маленько полечь. Раньше его еще намыливали, сейчас не намыливают. То есть немножко поблажка. А так в целом все сохранилось, приемственность сохранилась. Возможно, если бы столб смазали мылом, победитель состязаний Иван Игошев не так быстро на него взобрался. Третий год уже езжу, третий год залажу. Эй! Вот. До конца, да? До конца, постоянно. Когда самый сложный момент наступает? В самом конце, когда силы жены в исходе, о, смотришь вверх, но смотришь вроде немножко, а сил уже нету, не можешь. Ну, люди поддерживают, болеют все-таки здесь. Это поднимает настрой, ползешь все равно дальше. В состязаниях принимают участие не только юноши, но и девушки. Ходьба по горизонтальному буму – любимый этап праздника Ольги Новоселовой. Праздник всегда замечательный каждый год, несмотря вообще ни на что. Хоть дождь, хоть снег, в том году шел ливень, не знаю у меня и у всех друзей, с которыми все приезжают все настроение, замечательно. Не менее зрелищным состязанием стали и бои на мешках. Старые традиции Сабантуя постепенно дополняются современными. Кроме состязаний для взрослых, теперь проводятся и конкурсы для детей. Несмотря на пасмурную погоду, настроение у организаторов и гостей праздника замечательное. Сабантую собрал свыше 200 человек различных национальностей. Вот этот праздник, он уже не только татарско башкирского народа, он уже превратился ну, в национальный праздник. Веселье, песни, пляски, силачи, гири поднимают, борются. Это всегда приятно наблюдать. Пока с Майдана открытой площадки льются звуки песен, на поляне продолжается состязание между гостями праздника. Заразившись духом соревнований, я тоже решила принять участие в конкурсах. Забраться по столбу, бороться на руках или ходить по скользкому вертикальному буму мне не под силу. Я стала участницей конкурса по переноске сырых куриных яиц. <music> Организаторам праздника Администрации поселка Зюзинский и администрации Полиского городского округа удалось сделать Сабантуи-2013 ярким, веселым и многолюдным. Будут выступать татары, башкиры, мордва, украинцы, русские. Это, считайте, многосоциональный у нас город. -то. Я не первый год здесь, но на последние 10 лет я стараюсь приезжать, когда проходит взюзелка с Абантуй. Ну, как всегда, здесь весело. Единственное, что погода немножко подкачала сегодня. Но народ также радуется. Мне кажется, все довольны. Одним из самых популярных состязаний Сабантуя является национальная борьба куряж, главным призом за победу в которой является настоящий баран. Правило борьбы – это чистый бросок, только положить на спину. Никаких подножек, никаких там подсечек, только чистая борьба, бросок через грудь. Сабантуй в поселке Зюзельский сохранил в себе все ценные традиции, которые передавались от поколения к поколению. Национальная самобытность, Традиционное гостеприимство и добрый дух этого праздника привлекает к нему людей разных национальностей, веры, исповедания, объединяет и сближает их. А запах аппетитного плова, шашлыков и дым от многочисленных самоваров, который в день праздника распространяется на всю округу, веселая музыка, шумные игры, объятия друзей создают неповторимую ауру поистине народного праздника «Сабантуя-2013».